Здравствуйте, меня зовут Кристина Храбко, мне 15 лет. Сейчас я заканчиваю 9 класс. Также я учусь в Минской школе киноискусств. Мне там очень нравится, там очень интересно, много чему можно научиться. Также я очень люблю заниматься спортом. Я занималась 2 видами гимнастики, художественной и спортивной. Также я занималась футболом и танцами. Я очень люблю читать разные книги. Да я и сама, в принципе, пишу книги и стихи. Мне это очень нравится. Буду рада встрече с вами.